Ой, всем привет! Как я обещал, выкладываю видео. Мы уже, конечно, немножко тут его после поклейки обоев, вот такие обои поклеили, начали, по крайней мере, клеить вчера. Вчера уже поздно было. И не стал выкладывать, устали все. Вот с супругой. Ну, вот еще не закончили. Вот видите, как сегодня уже даже поставили, потому что не во всех местах линолеум отлежался вот такими волнами. Вот, поэтому перенесли сюда с прихожей вот такой вот эти ящички для того, чтобы хоть немножко как-то разровнять линолеум. Ну а по поводу обоев, ну, на мой взгляд, очень здорово получилось. И цвет такой красивый, как рогожка, такой вот с фиолетовым немножко оттенком. Диванчик уже это в детской стоял, а ребенок, у него загораживало там полкомнаты. Он возмущался. Наконец-то мы смогли освободить и освободить и перенести сюда. Ой, простите. Перенести диванчик сюда. Ну, а завтра уже пойдет вторая часть, и мы, я думаю, закончим уже здесь вторую часть комнаты. Вот. И вот так вот будет у нас здесь. Потом планируем подкупить сюда мебель, вот, поставить телевизор. Это будет как прихожая. Прихожая-гостиная. Вот тут прихожая будет. Вот. Вот здесь вместо этой вешалки планируем поставить шкаф. Это гостиная. Вот. А сюда, ну, вот такая вот гостиная, если будут приходить нам гости. Да и сами можем будем сидеть, смотреть телевизор. Вот, потому что в нашей спальне телевизора нету. Вот, ремонт идет полным ходом. Поэтому стараемся до Нового года преобразовать такую красоту у себя в квартире, чтобы все было очень здорово, чтобы можно было уютно встретить по-семейному Новый год. Ну, а второй части, как мы это все будем заканчивать, я потом дополнительно еще вам вывешу видео, как у нас здесь. Здесь будет натяжной потолок, пока ничего с потолком не делаю, потому что будет натяжной. Как и здесь, вот как у нас в комнате. Вот такой будет натяжной потолок. Вот. И поэтому потолок мы и не паримся, ничего не делаем. Вот, разводку только сделали по электричеству. Вот так вот будут лампочки эти 6 штук. И тут 3, нет, 2 тут и 4 там, всего 6. Вот. И будет здорово. Дальше потом двигаемся уже туда, в ту сторону. Пойдет уже ванная, туалет и кухня. Вот сюда, наверное, завтра поедем, доложим еще кусочек. Это просто так положили, чтобы грязь не развозить. Просто кусочек линолеума. Вот это уберем и купим, наверное, поедем завтра, купим на коридор вот такой вот кусок линолеума, положим его, уже здесь закроем. Вот, и все, и дальше пойдем уже проклеим туда обои, арку проклеим. И начнем закупать материалы на ванну. Конечно, это огромные траты. Кафель, все очень дорогое, ну, придется потихонечку все равно начинать. Ну, вот так у нас идет ремонт, поэтому всем хорошего дня, всем хорошего настроения, ну и мне тоже. Пока.